Трагедия в этом доме на улице Симонова произошла сегодня ночью. Семейная пара отмечала годовщину со дня свадьбы, ровно год. Пригласили друзей, как водится, выпивали. И по данным Следственного комитета, в алкоголь они добавили неизвестное наркотическое вещество, что в итоге и привело к гибели 3 человек. 30-летняя женщина выжила. Этим утром ее доставили в 7-ю городскую больницу. Вот та самая квартира на 3-м этаже, в которой все и произошло. С раннего утра здесь работала следственно-оперативная группа, и внутрь никого не пускали. Позже из квартиры вынесли тела 3 погибших – Айрата Закирова и 2 его гостей. Выжившая супруга хозяина квартиры Регина сейчас в реанимации. Она в сознании и в стабильно тяжелом состоянии. Со слов пациентки, она сегодня проснулась с утра, не смогла разбудить всех тех людей, которые были с ней вместе с вечера, в том числе ее муж, и вызвала скорую помощь. Пациентка поступила с признаками отравления суррогатами алкоголя. На данный момент все лабораторные исследования в работе, химико-токсикологические, на наличие алкоголя в крови. Какой именно алкоголь был в работе? Экспертиза должна показать, что за алкоголь был в бутылке с виски и что туда добавили. По данному факту следственными органами Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан возбуждено уголовное дело по статье «Причинение смерти по неосторожности». В настоящий момент следствием установлено, что в квартире, где произошло отравление, в ходе распития спиртного они добавили в алкоголь наркотические вещества, в результате чего предположительно и произошло отравление. Известно, что в этот вечер в соседней комнате находился 10-летний сын Регины. На месте трагедии мы сегодня встретили ее свекровь. Сыну 36 было, это у него 2-й брак. Вот он со 2-й женой взял женщину с ребенком. Все нормально, все хорошо. Близкие друзья погибшего 36-летнего мужчины сейчас в шоковом состоянии. Они уверяют, что гостей не знают, хотя дружат с семьями несколько лет. 2 пары. Муж с женой, мой сын и его жена. И еще какая-то пара, которых я не знаю. Это ее подруги. Друг Айрата Закирова говорит, погибший был хороший семьянин, прекрасный автомеханик и никогда не употреблял наркотики. Год назад он попал в объектив нашей телекомпании. Тогда он работал на стройке 2-го казанского хосписа. С 2008 года мы с ним знакомы, как бы дружим, тесно дружили, тесно общались. И этих людей я первый раз увидел, даже не узнал, так скажем. Ну, точно это не его знакомые, и его знакомые так бы не сделали. В его окружении не было таких людей, что употребляли там, еще вот так, наркотики. Тем более подсыпать, да. Так, все порядочные, все взрослые, женатые, все с детьми. Расследование этого дела продолжается. Результаты экспертизы должны огласить в ближайшее время. Напомним, в ноябре в Казани произошел еще один случай массового отравления. Тогда в поселке Салмачи студенты по ошибке выпили незамерзайку. 1 девушка погибла, 13 попали в больницу. Юлия Гоглева, Рамзель Гарипов, ТНВ, Казань. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.